чертополох. Вот это камни, наверное, древние еще. Камни между камней, да, вот здесь вот вход, вот здесь вот вход, вот между камней сюда заходили корабли, они здесь швартовались. Ага. Море было бы на той высоте, вот, потом море отступило, и форт, соответственно, не развалился, а осушился, да? Вот, и А как это место называется? Это называется, место называется Дор, пляж Дор.